Всем привет, меня зовут Александр Зиненко. Мы начинаем Техношествие, единственную рубрику, которая не верит в собственное существование. Похоже, нам больше не придется бегать по квартире в поисках пульта от телевизора. Раз и навсегда решить эту проблему поможет Naky. Компания Swan Solutions предложила весьма забавный способ управлять всей умной техникой в доме. Для того, чтобы включить или выключить прибор, отыскать телефон, отправить сообщение и так далее и тому подобное, достаточно несколько раз постучать по поверхности, на которой закреплено их изобретение Naky. Отличить обычный стук или хлопки от кодовой команды устройству помогает встроенные акселерометры и микрофоны. Память устройства ограничена 10 вариациями стука. Если Naky распознал стук, то на его корпусе на мгновение загорится лампочка. Сообщается прибор с остальными умными устройствами через Wi-Fi. Одним из явных недостатков девайса является радиус его действия, потому что, чтобы управлять техникой из разных комнат, Naky придется всюду носить с собой и перенастраивать, либо приобрести сразу несколько штук. Также новинка несовместима с особо раздражительными соседями, которые могут не только постучать, но и прокричать что-нибудь в ответ. Стоит продукт от Swan Solutions на краудфандинге $70. Если вам кажутся странными люди, которые общаются со своими домашними питомцами, то вам стоит взглянуть на тех, кто нашел общий язык с растениями. Исследователь Хелен Стейнер совместно с учеными из Microsoft запустила проект Florence, в рамках которого она проводит опыты по общению с растениями. Помогает ей в этом специальная капсула, подключенная к компьютеру. Чтобы получить ответ от цветка, нужно ввести в компьютер короткое сообщение, которое он затем преобразует в череду электрических импульсов и разноцветных вспышек. Этот сигнал запускает ответную реакцию в клетках растения, которую залавливают установленные на листьях и корнях растения сенсоры, а затем на основе этих данных расшифровывает ответное послание. Причем, чтобы определить тон сообщения, капсула оценивает, насколько благоприятны условия, в которых находится растение. Как скоро можно будет с уверенностью сказать, что грань между искусственным и живым миром стерта, пока неизвестно. Но если проект Florence получит достаточное развитие, то можно будет перестать ломать голову над тем, что наносит вред молчаливому растению. Очень трудно отказаться от чего-то старого и проверенного и довериться чему-то новому и неизведанному. Но от перемен никто не застрахован, поэтому встречайте их с распростертыми объятиями и подозревающим взглядом. Похоже, вскоре старая пузатая линза выйдет на пенсию, и на смену ей придет крохотная и плоская. Состоит новая находка гарвардских ученых из множества столбиков диоксида титана, которые благодаря особому расположению способны поглощать весь видимый спектр света. Добиться многократного увеличения обычной линзе позволяла ее выпуклая форма. Новая малютка справляется с этой задачей, даже будучи плоской. Ширина новоявленной линзы не превышает 600 нанометров. При этом ее разрешение не уступает стандартным линзам размером в 5-6 см. К тому же затраты на ее производство в разы ниже. Таким вы увидели Техношествие сегодня. Помните, если делать только то, что умеете, то никогда не превзойдете сами себя.